Я снова беру рюкзак. Ничего не выбрасываю. Мы если кстати, с мы ничего не выбрасываем. Мы спускаемся. <свес> да, да, да. Мы 4 километра где-то. Ну, 4 километра мы прошли. И все, мы уже идти не можем. Уже видно, что там уже румыны. <свес> Здесь, как бы так сказать, царюют. Ну, короче, с возле дороги и одна машина. Мы говорили, что у нас уже вторая. до речи, не зирвана. Тільки ковирена, але не відкручували болт, бо так само ізолятор. Але зараз перевірю це, чи це точно. Так, да, вроді ніхто і не відкручував, пощастило. Ну, зараз перевірю, чи точно. У нього такий, типу, а, ні, вона відключується ось так. Понятно, тобто воно і не зривається. Все-таки зірвана пломба, ясно. Вона відключується повністю. Телевий болт, він там заляти епоксидкою, такою червоною, все ясно. Крутий болт. Ми нікого не спішали, але ми спішали на Тут мы не сидим мы встречали много людей. Мы mm. не знаем, как они, что они, вышли они или не вышли, мы не знаем. Потому что они прям вообще не видели. Они выбрали такой маршрут, там типа куча мостиков, там, ну, типа, что не в Там куча вышек, я еще по карте смотрел, там нет, там не безопасно. Но мы, мы прям мы поломали все маршруты, мы поломали все правила, которые мы наметили. Тупо да. ну, везение. Первое место, ну, на первом месте, да, вот реально стоит это удачица. Первое место да, успею, это, это, значит, в Согласен, а, а, но в случае не на На разных маршрутах, в разных ситуациях и в разных людьми играют разные маршруты. Так, тут силиконом кабель был приклеен. Где-то 80 километров от начала Пробую. Э, так называемого там Не стал. Не стал. Будучи туристами, будучи насколько я знаю, это типа термин к То есть ты типа где-то воюешь, попадаешь в засаду, допустим, ты там летчик, и тебе нужно выбраться с вражеской стороны в свою сторону. И ты играешь с А то, что сейчас ты типа, ты уклонист, ну, это подмена понятия, так сказать. А отчасти ты летчик и выбрался своим своему безопасному. Ну, типа, да. Здесь, да, скажем, что... типа, два. Это уже отчасти учитывается. Вот, Постепенно теперь получил это понятие. Но с временем это уже стало реально так подлинно, ну, что совершил. То что свою жизнь и жизнь ваших родственников, близких, то, ну, вы, как Понятно Да, да, да. если да, да. есть ли у вас какие-то вопросы? Да, в принципе, нету. Вроде бы все рассказал. И большое тебе спасибо за такой расклад. Кстати, мы приехали не маленько. Ужас, как пошло. Да, это за часовню. Да. Только остается пожелать тебе удачи, что ты реализовался

эти было не, но они живут, просто живут, не выживают. То, чего я хотелось, в принципе, да. поэтому, наверное, этот уход был гадением. Ну а давай, удачи тебе, спасибо. за спасибо. Давай, Никан. Да, спасибо, давай, пока. Так, вот тут, Привет, значит, тут... громкая да, такая. Именно я твой сын. Да. А, я хочу тебя поздравить с днем да, рождения. вот тот Потому что я попрошу это видео включить именно в твой день рождения своего брата, попрошу включить это видео и досмотреть его до конца, именно в твой день рождения. Я тебе сегодня хочу подарить сына смелого. Я подарю тебе сына хитрее, чем погранслужба Украины, я тебе сегодня дарю сына свободного. С днем рождения, папа. Итак, <сёк> сегодня <сёк> у <сёк> нас будет